Привет, друзья! Продолжаем создание нашей печи камина. Начал я уже сварочные работы, сварил вот боковые стеночки, не полностью сварил, пока что прихватил на точке. С внешней стороны мы ничего не будем варить, будет вот так вот чистенько будет у нас, как бы не будем эстетику нашу всю портить, а с внутренней стороны, наверное, придется проварить полностью, дабы потом нигде при эксплуатации не разошлось от температуры, не получилась у нас дыра в печи. Задняя стенка у нас такая же. В принципе, надо будет потратить время на вот это. И будем заниматься дверцей нашей. Значит, интеллектуальная часть вопроса позади. Вчера мы все напилили, все подготовили. Будем сегодня, значит, сваривать полностью до кучи вот этот весь хлам. Еще плюсом добавится у нас, значит, как по нашему эскизу можно видеть, видите, у нас дверца не просто дверца, а на ней еще имеются такие типа как заклепочки. Вот я подготовил болты, на наждаке обработал шляпки. Эти шляпки надо будет срезать и потом наварить по тем местам, где это необходимо. Но это так, как бы немножко облагородить, приукрасить, как бы с этими заклепочками печь будет выглядеть намного интересней. Так, значит, поскольку работа у нас сегодня не особо интеллектуальная, а скорее всего грязная, сварочных работ много, поэтому сегодня я в костюме под названием ЧМО. Если вы вдруг увидите где-то меня в кадре, не пугайтесь, это я. Что могу по этому поводу сказать? Кому мама говорит: учись, сынок, слушайте маму, а то остаток жизни придется в таком костюме каждый день ходить. Так, значит, друзья, что мы первоначально делаем? Наверное, займемся все-таки вот этим вопросом. Сейчас свариваем рамку, эту рамку свариваем до кучи все это. Ну, короче, смотрим, следим за процессом. Так, давайте, друзья, вкратце поясню, что у нас произошло, зачем какие-то там отверстия на дверце. Вот, смотрите, такой внешний вид у нас будет, еще вот это вот вовнутрь будет вставляться, значит. Зачем отверстия? Чтобы нигде здесь сверху следов сварки никаких не было, сверлим отверстия и потом с той стороны обвариваем и зачищаем. Здесь у нас, в принципе, проблем никаких не будет, единственное, вот в этих углах необходимо будет затачивать, потом шарошкой подлазить. Здесь можно будет зачистным кругом подлезть, а здесь в углах вот проблема. И на вот этой рамке, на внутренней, в которой стекло будет вставляться, тоже, смотрите, болгарочка чисто зачистным кругом сделали такие пропилы. Для чего это? Для того, чтобы тоже ее также закрепить с внутренней стороны, чтобы нигде не было у нас сварочных швов. Между ними зазор должен остаться чистым. Здесь у нас будет вставляться шнур уплотнительный, поэтому там ничего не должно быть. Вот сейчас так прижмем, пообвариваем здесь, и это после того, как все заклепочки будут на месте. И в принципе дверь у нас будет почти готова.
Так, значит, закончили мы один этап. Дверца наша практически готова. Видите, стеклышко подошло идеально. Для крепления стекла, для того, чтобы оно там держалось у нас, мы приварили 6 болтиков на 6 резьба. Потом будет здесь между уголком и стеклом вот такой огнеупорный шнур. И притягиваться в 6 местах будет гаечками через шайбы, такие широкие. Будем притягивать не очень сильно, чтобы там никаких напряжений у нас не было, чтобы, не дай бог, оно под температурой не лопнуло. В общем, это будет потом. Так, значит, достаем стеклышко, убираем его, оно нам больше не нужно. Вот такая вот по внешнему виду получилась дверь. И теперь что нам остается? Нам остается теперь сварить вот этот ответный флянчик. Значит, как мы сейчас поступим? Поставим это все ровненько, оденем дверцу, выровняем, прихватим снаружи, дверцу снимем и обварим, все зачистим. Все, в принципе, у нас этот вопрос будет уже закрыт. Снимать я ничего этого не буду, сварочные работы и зачистка на сегодня уже достаточно, по-моему, видео, там, я думаю, вам уже надоело. Страшного здесь ничего нету. Заканчиваем это и приступаем к нашим шиберам. Самое интересное в нашей работе будет это изготовление шиберов. На этом этапе, друзья, мы можем видеть, как преображается наша картина. Начинает вырисовываться наш каминчик. Вот он у нас на бумаге. И вот он у нас уже начинает в железе, значит. Так, с дверью мы закончили, осталось нам только доварить навесы и саму вот эту защелку, ручку, которая будет прижимать дверь плотненько. Так, значит, пока мы там ничего не делаем, ни стекло не прикручиваем, ни шнур не туда в зазор этот не внедряем, потому что еще будут у нас сварочные работы. Вот здесь вот на 2 навеса, но это будет потом. Итак, значит, шибера. Выглядеть это дело все будет вот так вот. Видите, с одной стороны, ну я рассказывал, для первичного, для вторичного воздуха у нас будут отдельные системы подачи. Что я думаю, сейчас вырежем мы 2 пластины шириной по 35 мм и длиной. Сейчас надо будет прикинуть, сколько. У нас будет здесь 6 отверстий под воздух, и между этими тут 3 и здесь 3, и между тройками отверстий будет такой пропил под ручку, которая будет двигать этот шибер. На шибере тоже будут отверстия, и вот когда мы сдвигаем, отверстия будут открываться, задвигаем, отверстия будут закрываться. Сложного ничего нету, необходимо просто это все выполнить аккуратно, красиво, четко, чтобы все отверстия стояли на одной линии, чтобы не было никакой там кривизны. Все это надо вот исполнить более-менее аккуратно. Ну что, будем заниматься этим. Работа весьма интересная и творческая. Друзья, я совершенно забыл, что у нас будет 3 шибера, а не 2. Ну, хорошо, что вовремя вспомнил. Отрезал 3 вот таких пластины длиной 28 сантиметров, шириной 3,5. Эти пластины идеально заходят в профиль 40 на 20, вот как видите. И она тем самым будет у нас стоять внутри и через прижимной болтик будет прижиматься к внешней стенке, тем самым перекрывать или открывать наши отверстия, которые будут насверлены вот здесь в этом профиле. Значит, сейчас нам необходимо что сделать? Вот, как видите, я сделал тут разметку, где будут отверстия. Здесь у нас будет сама ручка вот эта двигаться туда-сюда, которой мы будем регулировать открытие шиберов. И сейчас нам необходимо соединить эти отверстия, чтобы было место под перемещение этого болта. Вот таким
таким образом это выглядит. И теперь делаем то же самое в остальных двух. Так, размечаем сначала пластину. Вот все отверстия наши. Вот 3 отверстия, которые будут с одной стороны, 3 с другой. И под резьбу, под болт вот этот наш крепежный. И теперь закрепляем на самой трубе на этой. Так, чтобы она ровненько была. Притягиваем струбцинами и сверлим отверстия. Это необходимо сделать для того, чтобы все отверстия у нас совпадали четко, и внутренние, и внешние. И после того, как мы эту процедуру сделаем, важно теперь не перепутать между собой пластины, чтобы каждая пластина, вот каждая пара, как мы ее делали, так она и осталась потом в дальнейшем. Таким образом зафиксировали. И теперь не составит труда ровненько все это дело просверлить. И так далее. Сначала просверлили на 5, затем расшарошили на 10. 6 отверстий по 10, я думаю, должно хватить, чтобы перекрыть сечение профиля 40 на 20. Изнутри оно там еще меньше, плюс еще и пластина это скрадывает. И если посчитать, сложить проходимость этих отверстий на сечение того, что там осталось внутри, 6 отверстий на 10 вполне будет достаточно. Делаем сейчас остальные, затем нарезаем резьбы, собираем это все, и шибера у нас будет готовы. Дело движется к завершению. Необходимо теперь собрать все. Нарезали мы во всех 3 резьбу на 6 здесь вот в этом отверстии, где будет держаться ручка наша. Далее что необходимо сделать? Смотрите, как бы немножко вот в этом месте, где будет резьба, эту пластину немножко согнуть вот так вот, чтобы она внутри, как бы когда прижималась, тем самым края будут упираться в профиль, и вот этот болтом подтянется, и будет она плотно прилегать по всей длине. Необходимо предварительно все заусенцы поубирать, которые внутри от отверстий от этих образовались. Вот и все, шибер наш готов. Вот так вот будет подача воздуха. Вот будет перекрываться. Ну, сейчас необходимо немножко затянуть и отверстия наши еще прошарошить, еще раз пройти этим сверлом на 10, чтобы все совпадало четенько. Ну и все, на этом в принципе готово. На сегодня все. В принципе, работы сделано сегодня достаточно много. Подготовлено, весь материал почти есть для того, чтобы собирать уже печь до кучи. Завтра будем этим заниматься. В общем, кому понравилось, знаем, что делать. Всем удачи!